каждый раз доверяли нашим западным партнерам. И мы вели не войну, а специальную военную операцию. А если бы мы вели с на самого начала войну так, как ее ведет НАТО, Киев был бы разрушен дотла, а сейчас бы уже занимались его восстановлением корейские рабочие. Но мы же не такие, мы гуманисты. И поэтому сейчас, воспринимая наш гуманизм за слабость, я не говорю, хорошо или плохо, я констатирую. Запад считает, что может в очередной раз попытаться нас обмануть. Старый отбист Путин також розповів Трампу байки про свой гуманизм, братский народ та про устранение первопричин кризиса. А это читает, что он просував то есть самый свой ультиматум. Мы видим стремление администрации США и лично президента Трампа содействовать разрешению украинского конфликта. Его желание вникнуть в суть и понять его истоки. Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности. Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно, прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, и все и все происходящее для нас это трагедия и тяжелая боль. Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец. Но при этом мы убеждены, что... Щоб українське уріщоби українське урегулірована сіло устойчивий і долгосрочний характер повинні бути устранены всі первоплічини кризиса. Важливо, що ніяку погану для України угоду так і не підписали. Ба більше відмова від спільного обіду найкраще характеризує те, що відбулося на Алясці. Сторони домовилися домовлятися, але Путін все ж виграв собі трохи часу. Та давайте про все по порядку.